Сегодня ровно в 10 часов утра в Харцизске у Вечного огня состоялся необычный митинг. Митинг, в ходе которого никто не вышел к микрофону, чтобы произнести речь. Митинг, на котором не прозвучало ни одной песни, ни одного слова. Все молчали в память о жертвах Великой Отечественной войны. Такой своеобразный перформанс придумали активисты общественного движения «Донецкая республика». Акция называлась просто «Без слов». Ни микрофонных стоек, ни музыки, ни аплодисментов. Сегодня харцизские республиканцы провели у Вечного огня памятный митинг без единого слова. Ведь иногда они бывают лишними. Это был именно тот случай. 9 мая – это День Победы, это праздник, но этот праздник, как поется в знаменитой песне, к сожалению, со слезами на глазах. И это слеза не только от радости, но и от горечи утрат. Потому что в Великую Отечественную войну очень многие отдали свои жизни. Кто-то на фронте, кто-то в тылу, восстанавливая и производя необходимые материалы для фронта, кто-то в подполье, кто-то в партизанах. Но вся страна без привлечения приложила, каждый сколько мог, для того, чтобы 9 мая состоялось 1945 года как День Победы. Это тот момент, когда можно говорить многое, но у каждого на сердце свое, и каждый понимает, что можно и без слов. Акцию «Без слов» общественное движение «Донецкая республика» проводит в Харцизске уже второй год подряд. В тишине, нарушаемой лишь щебетом птиц, участники самого немногословного и, наверное, самого короткого митинга возложили к подножию монумента весенние цветы. Очень короткое мероприятие, скажем, из митингов. Это самый короткий митинг, он проходит в рамках, скажем, митингов без слов. Уже родилось 4-е поколение после победного мая 1945 года, которое не застало самых страшных моментов жизни действительно для человечества, и лишений, и войны и так далее и тому подобное. Поэтому Наша с вами задача – это действительно помнить. Пока мы помним, они все живы. Пока мы помним, у нас есть история. Пока мы помним, мы делаем выводы. Поэтому для этого слова не нужны. Мы просто приходим, возлагаем цветы погибшим, не только солдатам, защищавшим наш край, нашу землю. Мы возлагаем цветы и вспоминаем тех, кто погиб в тылу.